Коробок шло 7 штук, 2 поразили на выезде из города, а непосредственно остальные по ходу продвижения их по, боку, по боксу непосредственно. Поражение производилось реактивными противотанковыми гранатами, гранатами и, соответственно, гранатометами РПГ-7. После этого непосредственно стрелкового вооружения, близкий контакт непосредственно с противником на территории Бухгаста. Вся группировка была остановлена полностью. Часть военнопленных, которые женского пола, были задержаны. Главный командир Рис, наш, Саша, он на подвале в городе, Так как Саша мешал приходить деньги по карманам и отказывался выполнять тупые приказания Стрелкова. Потому он на подвале. Вместо него поставили священника или батюшку, позывной отец, который только спал, ел и, извините, забивал наше подозрение. Потом, когда батюшка в предчувствии плохой ситуации, у него сразу остановка сердца. Mm -hmm. вот. Батюшка это свалил, оставил вместо себя командира подразделения позывной химии. Человек, который прибыл только как два дня, он то есть даже бойцов у всех, даже половины не знал лицо.